90% сложностей при монтаже биокамина связано не с камином, а с нишей. Поэтому мы создали продукт Frame – готовое решение, которое изготавливается индивидуально под ваш проект. Мы разрабатываем чертежи короба и его встройки, чтобы монтаж был быстрым и точным. Короб может быть выполнен из стали с термостойкой порошковой окраской или из шлифованной нержавеющей стали, возможно покраска Boral и НЦС, изготовление из латуни и другие индивидуальные решения. В комплект уже входит задняя футировка из черного стимолита и переднее стекло, защищающее пламя от задувания. Внутри короба негорючая керамическая вата для теплоизоляции, которая помогает защитить нишу от воздействия температуры. И самое главное, Frame не только упрощает монтаж, но и создает безопасный тепловой контур, защищая материалы ниши от перегрева. Благодаря этому биокамин можно устанавливать даже в нише из обычных строительных материалов. Фронтальный, угловой, сквозной – изготовим короб любой формы именно под ваш проект.